Всем огромный привет! Мы сегодня поговорим о влоге канала «Семья Бровченко». Ну а пока я буду рассказывать, что произошло во влоге Бровченко, вы ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы оставаться в курсе новых обзоров. У Бровченко цейтнот какой-то. Вот нет у них ни на что времени. Каждый день куда-то они ездят, бедные, несчастные. Особенно, конечно, это тревожит Таню, понятное дело. Ведь именно на ее плечи ложится забота о том, как одеть детей, во что их одеть и повезти машину, да, то есть сидеть за рулем. А ни в коем случае не Борю старшего это касается. Не-не-не. А ведь на самом деле Таня стоит и снимает то, как Боря старший одевает Максимку. Боря старший надевает обувь на Максимку, курточку, шапочку. А Таня что? Таня говорит, вот у нас есть два вида одежды, точнее две формы одежды. В том случае, если мы будем ехать на общественном транспорте, мы одеваемся вот таким образом. А если мы будем ехать на булочке, то, понятное дело, мы одеваемся другим образом, да. Но Таня что? Таня только говорит. Все, стоит, снимает, говорит. А всю работу выполняет Боря старший. А ведь ему еще и за рулем сидеть. Могла бы Таня хотя бы одеть ребенка? Ну, могла ведь? Ну, могла, но не делает этого. Везут Максимку на кружок. Думаю, ну, это здорово, это хорошо, это какое-никакое развитие. И, по крайней мере, это развитие будет, пока Бровченко будут жить в черте города. Как только они уедут за город, все кружки прекратятся. Конечно, если не будет в черте их поселка, вот где они собираются там дом строить, да, какого-нибудь дома культуры, при котором будут эти самые кружки. Ну и, конечно, Таню тревожит то, что книжка многодетная, как Таня называет, удостоверение многодетной матери или многодетного отца, она куда-то нужна для оформления льгот в одном месте, потом надо оформить льготы в другом месте. И как быть, если тут заберут, как быть, надо, наверное, делать копии. В общем, да, Таня в расстройстве. Как так? Не все льготы она сможет оформить, получается, да? И Таня говорит, нет, мы выкрутимся, мы сделаем обязательно копии и спросим, можно ли тут без оригиналов обойтись. В общем, вот это единственный вопрос, который тревожит Таню. Говорит, всего на 1,5 года выдают эту книжку, точнее, уже выдали книжку, ну, это удостоверение, да, многодетной матери. И как так, что это вообще не совсем нормально, Таня считает. Но Боря говорит, совсем скоро Ане будет 18 лет, и уже -1 ребенок получается. Таня говорит, нет, я все просчитала, я еще очень много лет буду многодетной матерью. Мол, у нас еще есть дети в запасе, как-то так вот Таня выразилась. И это Таню, конечно же, очень и очень обрадовало. Говорит, это тот редкий случай, когда ты радуешься сроку, а не печалишься о том, что у тебя такой вот срок. Ну, Таня имеет в виду быть многодетным родителем. Но Таня не подумала о детях, а рады ли дети находиться в этой семье и воспитываться такими родителями, как Таня и Боря. Нравится ли им условия проживания? Нравится ли детям то, как они питаются? Нравится ли детям, как часто они питаются? Нравится ли, в принципе, детям находиться на семейном образовании? Ну и так далее. В общем, вопросов, конечно, можно задавать очень много, но вряд ли мы на все эти вопросы получим когда-нибудь ответы. Главное, что есть дети. Для Тани главное, понятное дело, и для Бори. Есть дети, Таня их нарожала в свое время много, и теперь может безбедно жить на деньги от государства. А когда вот ребенок подрастает, и уже льгота на него не выплачивается, то отправляет ребенка работать. Да. Без всякого. То есть дети должны приносить деньги родителям. А родители детям вообще ничего не должны в этой семье. Ну, как-то так. Таня уже свое отработала. Нарожала кучу детей, и все. Ее миссия закончилась. Теперь вот ее должны обеспечивать те, кого она нарожала. И вот одевает Боря старший Максимку в коридоре. И, между прочим, идут они с Таней диалог. Боря старший и Таня. Мол, о дне рождения Бори старшего. Мол, Боре исполняется 48 лет. Но потом выяснилось, что все-таки 49 лет, а не 48. И Таня говорит, очень интересно относительно дня его рождения. Говорит, давно стрим проводили, помнишь, Боря? И этот стрим проводили за 1 день до твоего дня рождения. Да, думаю, интересно. Значит, давно проводили стрим, получается, ну, и день рождения был тоже давно, потому как за 1 день до дня рождения стрим проводили. И вдруг
Сегодня день рождения. Думаю, или с хронологией беда, или с Таней беда, не понять ее. Но она говорит, давно стрим проводили. Она сказала слово «давно», и тут же за один день. В общем, Бровченко нам, конечно, врут и врут безбожно. Да-да, это именно те люди, которые изо всех сил верят в Бога. Ну, наверное, они не знают, что врать нехорошо, и Бог не поощряет вранье, а, видимо, у них какие-то свои постулаты, и в которые они верят сами, Бровченко, сами себя придумали, они же молятся своими словами как-то, да, и вообще у них очень много отличий от каких-то канонов церковных. Таня рассказывала, что все не то, все не так, в общем, они как-то по-своему верят в Бога. Ну, я так думаю, что они заповеди свои тоже какие-то придумали. Не те, которые вот, ну, всем известны, да, общеизвестны. И оказывается, что Борю будут поздравлять еще раз. Его поздравляют тогда вот давно на стриме. Его сегодня поздравляет Таня, потому что сегодня у него день рождения. И вообще, в принципе, Таня говорит, ну мы что, день рождения перенесем? Боря покорно соглашается. Да, говорит, конечно. Конечно, перенесем. Ну да, думаю, Таня, если ты переносишь все праздники государственные, то почему бы тебе не перенести день рождения Бори? Таня вечно все переносит. Абсолютно любой праздник, вот какой ни возьми, Таня переносит. Что религиозные, что государственные, любые праздники. Таня всегда переносит. Поэтому где ей не перенести день рождения? Всего-то день рождения любимого мужа. Его можно еще через полгода отметить. Ох, Таня. Ну, а когда приехали уже на кружок, Таня говорит, вот мы тут теперь будем сидеть, ждать, пока начнется кружок. И Максимка у нас ест, да, он ест. Я всегда, говорит, беру Максимке то сырок беру, то колбаски кусочек. И вообще, в принципе, я его с утра кормлю завтраком. Я вообще-то в это с трудом верю, что вот Таня реально взяла и покормила ребенка завтраком. Это раз. Во-вторых, если она его действительно кормила завтраком, то, я думаю, она тоже сама поела рядом. Таня говорит, нет, я не ела. Представляете, какая самоотверженность? Вот такая она мама. Она думает только о ребенке. Сама не ела, а ребенка накормила. Представляете? Вот кто посмотрит Бровченко впервые, ну так он и подумает. Зря на них наговаривают, зря им такие комментарии пишут. Чудесная семья, замечательное отношение к детям. Но стоит копнуть чуть глубже, и тогда, конечно, человек хватается за голову. Говорит Таня о том, что вот надо еще льготы по электричеству учитывать. И не подумала Таня, что кроме выплаты по ипотеке ежемесячной надо будет еще выплачивать и электричество, и что-то еще. В общем, надо внести все эти растраты в графу растрат. То есть Таня по-прежнему ведет какие-то тетрадочки, у нее какие-то есть таблички, какие-то списки. Да, Таня это умеет делать. Вот такая вот систематизация у нее есть. Вот прям какая-то страсть к систематизации. Это, ну, не совсем нормально, особенно учитывая то, какое количество у Тани журналов, блокнотов, книжечек и прочего. И в итоге, кстати говоря, Таня этим особо-то и не пользуется. Но главное ей все записать. Ну вот тоже интересный такой, да, момент. И вот, наконец-то, они в МФЦ. Ну, так как Максимка поел, вроде когда они его уже забрали с кружка, вроде поел, надо, чтобы Таня и Боря поели. Боря старший почему-то не в курсе, что Максим ел. Вот это тоже очень интересный момент. Если они живут все в одном доме, под одной крышей, то как-то ненормально то, что один родитель не знает, что делает другой родитель, или один родитель не знает, что делает один из его детей. Тем более, напомню, это все происходило с утра. Нельзя сказать, что вот Боря был где-то на заказе, или он поехал в магазин, или еще что-то он там делал, да? Потому как уже день на улице, или там вечер. Нет, это утро, только все проснулись. Ну вот, Боря почему-то старший об этом не знал, что Максим ел. Значит, все-таки Максим не завтракал. Значит, все-таки снова нам Таня врет. Ну, а если Максим не завтракал, то, понятное дело, и остальные дети тоже не завтракали. Ведь не будет Таня кормить отдельно только одного ребенка. Только того ребенка, которого она сегодня повезет на кружок. Уже если кормить детей, то всех детей, правда? И вряд ли бы Боря старший мог бы пропустить эту трапезу семейную. Ну, тоже как-то. Поэтому Таня нам соврала, что Максим ел с утра. Ну и вот сидят они в этом МФЦ, и Таня говорит, вот мы, Боря, с тобой не поели.
И отправила она Борю за селедкой какой-то. Представляете, в какой-то магазин. Говорит, тут есть, конечно, чем перекрыть какие-то булочки, но, видимо, не устраивают Бровченко старших булочки. Говорит, тут чай какой-то можно купить, какие-то другие напитки, да, булочки, какие-то пирожки, но это все не то. Селедка, самое то. И вот Боря помчался в магазин, купил эту самую селедку. И только, кстати говоря, потом Боря старший спросил Таню, а будет ли Максим есть эту селедку. И вот он Тане, кстати говоря, сказал, что он, в принципе, завтракал и ел сырок перед кружком и кусочек колбаски. Ох, Боря тоже такой интересный. Вместо того, чтобы поинтересоваться до того, как он купит что-то в магазине, да, чем можно было бы позавтракать, спросить Таню, а будет ли, когда вот они обсуждали, да, что купить, будет ли ребенок это есть, давай ребенку что-то куплю, такое, что ему подойдет. Нет, этого и рядом нет в мыслях Бори. И в мыслях Тани, кстати говоря, тоже нет. Семья, конечно, уникальная. И вот из-за того, что сегодня МФЦ им надо было быть вдвоем, и в какой-то другой организации им тоже надо было быть вдвоем, Таня говорит, что Боря не пошел на работу. Это все убытки, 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 да, сплошные убытки. Думаю, Таня, он не пошел на работу сегодня, он пойдет на работу завтра, и не будет у вас убытков, убытков, убытков. Не будет. Так что не переживай. Вы не будете в минусе. А сама ты, Таня, не думала о том, что можно свою мадам Сижу поднять и тоже пойти на работу? Максима в садик оформить, почему бы и нет? Но, видимо, все-таки нет. Таня считает, что только Боря старший должен работать. Вот так. И тянуть всю семью. Ну, так получается. Чтобы убытков не было. Удивительно, что Таня не попросила молиться за них в этом влоге, с тем, чтобы у Бори все получилось с работой. Ведь Боря хочет устроиться на постоянку. Но, кстати говоря, в этот раз Таня об этом почему-то не говорила. Но в прошлом влоге она говорила, молитесь, молитесь, чтобы Боря устроился на постоянку. Вот, ну, а Максиму, в принципе, можно яблоко какое-нибудь дать, Таня говорит, а Максим будет счастлив. И ведь сколько Таня не рыскала в поисках еды, вы знаете, вот мне сразу почему-то на ум приходит злой, голодный волк зимой в лесу, который рыщет по лесу в поисках, ну, какой-нибудь провизии, будем так говорить, да. Вот, ну, так же и Таня рыскала в поисках еды, ну, и ничего она, конечно, не нашла. Но яблоко вдруг, если где-то вот Таня найдет в сумке, то тут же его даст Максиму. Я в это не верю. Скорее всего, Таня его сама съест. Ведь Таня, как выяснилось, тоже не завтракала. Опять же, не верю в то, что ни Таня, ни Боря старше не завтракали, а вот Максимку и не покормили. И я так понимаю, дети старшие тоже не завтракали. Ну, в принципе, об этом говорили. Это я все к чему? К тому, что Бровченко нам врут на каждом шагу. И вот во время этого влога своего соврали, ну, минимум раза 3. Минимум. Но на голубом глазу Таня это все выдает так, как будто так и надо. И, кстати, почему сейчас Бровченко все в убытках? Потому как льготы начнут действовать только тогда, когда у них будет уже построен дом. Прописаться на участке под постройку дома, который вот они купили, нельзя. Поэтому да, ждем, пока будет построен дом. А я так думаю, что дом будет построен не так, как Бровченко планирует через 5 месяцев. Почему? Потому как они в зиму начали строиться. Но я так думаю, что к концу лета, дай бог, чтобы дом был построен. Да, к концу лета следующего года, понятное дело. И только тогда вот у Бровченко будут какие-то льготы оформлены. Ну, вот такой вот получился у меня обзор влога канала «Семья Бровченко». Врущей семьи Бровченко. Если он вам понравился, ставьте лайки. Если нет, ставьте дизлайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока.